Разбираю IP6 мотор от Citroën. Сегодня хотели рассказать о некоторых моментах, что касается этих моторов. Часто слышал, что говорят, после переборки мотор через некоторое время вышел из строя, по колену там стуканул. Из-за чего это происходит? Одна из причин. Сейчас мы расскажем, по каким причинам это может происходить. Одна из причин. Одна из основных проблем, из-за которых происходит проблема с шатунной шейкой, то есть стучат шейки на этих моторах, это неправильный зазор. Проверяем зазор, чтобы он был нормальный, пластик гейдж. Почему пластик гейджем я на сегодняшний день проверяю зазор? Потому что, соответственно, по корню я проверял тоже пластиком. Почему я использую пластик, а не нутромер и микрометр? Потому что на этом моторе постель, блок идет алюминиевый. Вот. И для того, чтобы не рвать резьбы в блоке, затягивать моментом и настраиваться и проверять зазор, я лучше проверю пластиком. Он 30 ньютон на метр затянул, открутил и проверил зазор. Кстати, сейчас у нас зазор, соответственно, нормальный. Получается вот 3 соточки. 2,5, немного больше, но около 3 соток. Это хороший зазор, при котором вал будет жить и давление масла будет нормальное, при таком зазоре будет идеальное. То есть не выйдет из строя, если все нормально собрано. Вторая проблема, которая на этих моторах приводит к тому, что шатун начинает стучать, это, как все опытные мотористы делают, все обычно смазывают маслом шатунную шейку, то есть перед тем, как надеть крышку. Смазали маслом, соответственно, берут крышечку, устанавливаем колотый шатун. Вот я всегда забываю отметить, потому что вот сейчас не видно, какой и где. Вот, устанавливают крышку, соответственно, берут болтики смазанные и закручивают болт нужным моментом, как говорится. Но если ты закручиваешь болтик именно на IP6 моторах, вот именно на этих шатунах, ты чувствуешь, вот, что он даже не закрутился до конца, а он уже имеет сопротивление к вращению. Он вращается тяжело. А все, как обычно, берут трещоточку и начинают подтягивать. Я не буду затягивать для того, чтобы не рвать шатун и болт. Что происходит на самом деле? Происходит следующая ситуация. Отверстие под болт крепления крышки шатуна, оно не является сквозным. Когда наливаешь масло на шею, она, соответственно, у тебя стекает масло, попадая в это отверстие. Там немного масла надо. Вот. Оно наполнилось. И человек наполовину начинает вкручивать болт. Вот он уже тяжело вращается. Когда здесь крышка, то есть и прижата с одной стороны, маслу по ходу некуда деваться. А как говорят, но жидкость, она не сжимаемая. То есть, и когда они закручивают моментом, они не притягивают крышку к шатуну, они, получается, сворачивают болт. То есть, болт начинает вращаться вокруг своей оси. То есть, он не притягивает, а он скручивается, не делает затяжку, а просто, то есть, упирается в жидкость. Соответственно, происходит неправильный момент затяжки. Если бы здесь была крышка, жидкость не уходила бы. Она и так вот тяжело, видишь как? Вот. И не вся жидкость уйдет. Соответственно, каждый шатун, я многие шатуны видел, имеют сквозное отверстие, то есть сквозняком идет. И ты там наливай масло, не наливай, то есть это без проблем, оно просто стечет вниз и все. А вот на IP6 BMW-шных этих моторах его нету, этого отверстия. И многие просто не обращают на это внимания. Происходит что? Неправильный момент затяжки. Болт скручивается, неплотно прилегает крышка к шатуну, из-за этого стучит шатунная шейка. Для того, чтобы на самом деле избежать, я вот на IP6 моторах и вообще на большинство уже моторах, даже которые отправляем, я использую просто сборочную пасту. Соответственно, сборочная паста, она никуда не делает, она вот... Все, она никуда не стечет, крышку куда установишь, она просто раздавит по коленвалу и все. А его для таких вот целей надо использовать. Имейте в виду, ребята, если будете IP6 моторы делать, смотрите, чтобы в отверстии не было масла. Потому что если попадает масло, он стуканет рано или поздно. Используйте пасту, сборочный компаунд. Очень удобно, не пачкается. Вот такая вот ситуация, по каким причинам выходит из строя IP6 моторы. По маленькому зазору и из-за того, что при сборке попадает масло в отверстие,
и люди этого просто не замечают. Вот такая вот ситуация. Будьте внимательны. Всем Покедова.